1 числа одесити платять за електрику за новими тарифами, практично вдвічі більше ніж було у травні. Безумовно, це позначиться і на вартості товарів та послуг насамперед на продуктах харчування. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова. І ви дивитеся проєкт новини Лайф. Наскільки зростуть ціни і за яку вартість продаватимуть долар в обмінних пунктах? Про це ми поговоримо з економістом Едуардом Каражією. Рост цін абсолютно не касається в даному випадку бізнесу. Він касається населення. А население будет платить больше за электричество в соответствии, может быть, за другие услуги, которые связаны с электричеством, но никак не связаны с продуктами питания. Если верить нашему правительству НКРЕ, которое нам говорит, что у бизнеса высокие цены, высокие тарифы за электричество, почему? потому что за счет этих средств компенсируются затраты бюджета на возмещение той разницы между себестоимостью электричества и которая платит население. Поэтому как бы у бизнеса цены значительно выше на электричество, тарифы. Давно уже 7 гривен, иногда 8 гривен, то есть каждый месяц у них новая цена. Так, в соответствии с их логике, цены наоборот должны снизиться. Потому что население будет больше платить за потребляемое электричество, означает разница между затратами бюджета на покрытие убытков за счет низких тарифов для населения уменьшается и поэтому бизнес, очевидно, должен платить меньше. Но это логика. Как оно будет в жизни, я думаю, что, скорее всего, ничего не изменится. Цены для бизнеса останутся такими высокими, как они есть. Но на цены оно никак не должно повлиять с экономической точки зрения. Мы уже проходили регулирование цен. Мы знаем, что такое регулирование цен в такой директивной экономике, оно может привести только, не может, а точно привести к дефициту продукции. И все равно цены будут, продукты будут завозиться не с внутреннего рынка, а с внешнего. И это априори оно никак невозможно. Если мы говорим о повышении покупательной способности населения, то есть второй показатель – рост доходов населения. Поэтому, если государство хочет повысить эти доходы, ну, очевидно, нужно повышать размер минимальной заработной платы, а это приведет к росту доходов населения, и потребительная, покупательная способность, потребительская, скажем так, корзина для населения меньше не станет. Это не секрет, что малый бизнес налоговый бюджет практически не платит. А если 0 умножить на 2, на 3, на 10, на 100, все равно останется 0. Поэтому здесь вопрос, как бы можно говорить о повышении тарифов ставок, это никак не, не исправит положение абсолютно. Налогов станет больше незначительно. Но если говорить о поступлении в бюджет от малого и среднего бизнеса, просто скорее всего, нужно добиваться, чтобы он хотя бы априори платил налоги. Потому что сегодня та ситуация, которая есть, она не только сегодня сложилась, она существует с момента ввода упрощенной системы, где каждый бизнес платит столько, сколько он считает нужным, сколько ему просто хочется. Нет системы контроля как таковой. Поэтому в данный момент, если... Просто так поднять ставки, это ни к чему не приведет, тем более мы всегда это уже проходили и снижение ставок, и повышение ставок. То есть отсутствие контроля государства за такими платежами, оно очевидно. И мы видим, что малый и средний бизнес, он у нас меньше не становится. Если бы было бы так тяжело, мы бы видели, что количество предпринимателей, ФОПов становится меньше. А у нас 2023 год стал чуть ли не рекордным по приросту ФОПов в Украине, более чем на 30 тысяч. То есть поэтому здесь... Эм, сказать, что малый бизнес, средний бизнес умирает, это неправда, очень такая сильная неправда. И кроме того, эти же даже пускай повысятся налоги, от этого страдает не бизнес, от этого страдает покупатель, потому что все равно конечный потребитель, потому что все равно все эти затраты лягут на стоимость товара, и малый бизнес никак не должен, этого, да любой бизнес никак от этого не должен пострадать. Если пропадут с поля фрукты, овощи, их будут возить со склада, и будут возить, пока они не закончатся. Если касается дефицита продуктов аграрных в Украине, это нам тоже не грозит. Украина сегодня может прокормить 400 миллионов населения, а у нас сегодня, с учетом выехавших, чуть больше 30, наверное, явно меньше 40. И если даже импортные продукты будут завозиться, то мы не должны от этого расстраиваться, а должны как потребители, да, а должны где-то, может быть, даже себя успокаивать. Почему? То есть, если импорт заходит в Украину, и это означает, что цены на импортную продукцию никак не выше, чем цены на отечественную продукцию. И если бы цены на импортную продукцию были более высокие, чем на украинскую, да, нашу, эту продукцию никто бы сюда не завозил потому что смысл завозить более дорогую продукцию, если есть более дешево. Поэтому любой импорт, особенно продукты питания, он как раз наоборот сдерживает рост цен спекулятивных цен того же малого бизнеса, торговых сетей, трейдеров или просто производителей, у которых оказались запасов продуктов больше, а в стране их как бы временно какая-то недостача, дефицит, или в каком-то отдельном взятом регионе это может происходить. Поэтому здесь импорта абсолютно бояться не надо. Самая дешевая генерация – это атомные электростанции, и мы знаем, что они с самой низкой себестоимостью и затраты от них самые меньше. Но если мы хотим сделать, чтобы априори для нас тарифы были и дешевле, но надо, скорее всего, сокращать генерацию самых дорогих источников. А самые дорогие источники на сегодня это альтернативные источники у Украины. Сегодня государство в соответствии с законодательством обязано выкупать 100% электроэнергии произведенными альтернативными источниками. Это солнечные электростанции, ветряные электростанции по цене 16 евроцентов. То есть на сегодняшний день это больше чем 6, 40, 6 гривен 40 копеек. А с 1 июня цена у нас поднялась, и фактически население будет покупать там, по 4 гривен, 50 копеек, где-то так приблизительно. Естественно, эта разница значительно меньше, чем была раньше, потому что буквально недавно, мы знаем, тариф был 2,64, и вот эти фактически 3 гривны с бюджета на каждый киловатт государство компенсировало за счет бюджетных средств. То есть, если мы просто перестанем, мы, государство, перестанет по таким ценам покупать электроэнергию, то, я думаю, потери, траты из бюджета станут значительно меньше. И стоимость электроэнергии тоже уменьшится для всех, не только для населения. А как это решить? Не нужно ни копейки денег тратить. Просто внести в закон изменения. Верховная Рада может это сегодня сделать, у них большинство есть. И в тот закон, где написано, что государство обязано выкупать 100% альтернативной энергии у производителей, написать две буквы «не обязано». И тогда по этим высоким ценам государство покупать имеет право не покупать. И тогда производители априори или снижают цены до уровня рыночных цен, что будет значительно ниже, чтобы продать эту продукцию, или просто будут с рынка, и, а мы все выиграем, потому что дорогой электроэнергии станет меньше, значит, затраты, средняя цена на всю электроэнергию станет значительно дешевле. И выиграет и экономика, и население, и бюджет страны. Чем выше цены, тем экономика больше зарабатывает. Здесь вопрос выдержит ли потребитель. И если бы нам бы, опять, опять же, цены, не надо забывать, что цены у нас не регулируемы, они рыночные. И цены регулирует не производитель в Украине и во всем мире. Цены регулирует потребитель. И поскольку украинский потребитель сможет позволить себе покупать по тем ценам, которые предлагаются на рынке, вот этого цены будут оборости, обо снижаться. Поэтому здесь, если мы говорим, опять же, что решить этот вопрос, ну, доходы населения. Прогноз неблагодарный на сегодняшний день, потому что все зависит от политики Национального банка Украины. Если бы Национальный банк захотел сегодня, курс был бы значительно ниже. На вопрос, выгодно ли это и нужно ли это делать на сегодняшний момент. То есть мы знаем все, это не секрет, что импорт товаров в Украину значительно больше, чем экспорт. Это означает, что у нас существует как бы дефицит валюты. Раз. Поступление валюты в страну. Во-вторых, все платежи по импорту валюты в страну, они облагаются налогом добавленную стоимость. И чем выше курс доллара по отношению к гривне, тем больше денег поступает в бюджет. И аналогично размер пошлины тоже от этого зависит. Третий момент. Чем выше цена импортная на импортную продукцию, которая зависит от валюты, тем выгоднее производить и реализовывать украинскую продукцию, отечественную. А если курс будет ниже, то, естественно, украинскому производителю не будет настолько выгодно производить продукцию или в Украине, потому что импорт будет дешевле. Четвертый момент. Та же украинская продукция, которая подлегает экспорту, она считается в затратах в гривне, значит она в долларах, евро стоит дешевле. И эта продукция будет более конкурентна на внешних рынках. Если мы с Украины она будет отправляться в страны Европейского Союза или в любую другую страну мира, где расчеты по контракту идут или в евро, или в долларах. Вот поэтому курс Нацбанка, то, что сегодня происходит, ну, я надеюсь, что это осмысленно, что они понимают, что они делают и заставить их сегодня курс снижать, делать его более, скажем, таким уподобающим, потому что приятно глазу, я думаю, не нужно. Но если смотреть по логике, как у нас происходит последние годы, то никогда курс доллара не превышал того заявленного, который был объявлен в виде планах. Если курс Нацбанка, я могу ошибиться, где-то там доллар, сколько там, 41 гривна, по-моему, да, то есть курс выше не станет. Только прошу не путать курс Национального банка и тот курс, который мы видим в обменниках. Это абсолютно два разных курса, и поэтому, понятно, курс обменника всегда будет больше. Мы знаем, что в Украине топливо практически не производится, оно практически все импортное. И продукт продукция возится в количестве дефицита, его сегодня, сегодня не существует. И все будет зависеть от спроса. И поэтому, опять же, если мы говорим о повышении акциза, это местные бюджеты, деньги поступают туда. Это, в принципе, скажем, то закрытие того дефицита в бюджетах, которые существуют. И я бы не сказал, что сегодня с ростом цен как-то меняется активность наших водителей или каким-то образом падает спрос на продукцию такую, как топливо для автомобилей. Ни одно производство не должно планировать производить товары за счет энергии, которую вырабатывает генератор. Это очень дорого будет, и это однозначно будет невыгодно. Поэтому вопрос, скажем так, сам по себе он такой, он некорректный. Потому что, скажем, ну, генераторы для чего существуют? Для закрытия цикла производства, чтобы остановить, не нарушить технологию. И, скажем так, на очень короткое время использовать, чисто для аварийного подключения. Поэтому я не думаю, что будет какая-то связь, кто-то позволит себе вести производство за счет энергии, которая вырабатывается с генераторами. Сегодня те 7 миллионов по разным цифрам, разное количество выехали с Украины. Если даже мы посчитаем, что они в среднем тратят по 20 евро в день на свое существование в Европе, это 140 миллионов в день. Умножаем на 34 миллиарда 200. Если умножить на 12 месяцев в году, это фактически бюджет Украины. Поэтому из от того, что дефицит потребителей в Украине, тех, которые потребляют украинскую продукцию, это главная проблема экономики. То есть чем больше будет потребитель, тем больше будет производиться продукции, тем больше она будет реализовываться, а это, естественно, то, что мы называем экономикой. Если валовая продукция Украины считается по затратам, если просто увеличить заработную плату населения, то уже ВВП у нас вырастет. Я бы не делал, скажем, такие на него на этот показатель какие-то особые надежды или планы, потому что это не тот показатель, который регулирует уровень жизни. Это больше показывает количество доходов населения конкретно, расходов населения. А в принципе ВВП уже как оно получится, так получится. Опять же, мы можем повысить ВВП за счет вкладывания в такие сферы экономики, в такие объекты, которые нам не дают дополнительной стоимости. То есть если мы будем делать в бетонные сооружения, да, но какая дача от этого? А если мы будем вкладывать в товар, который покупается, перепродается и дает дополнительную добавочную стоимость, это совсем будет другой эффект. Поэтому в данном случае ВВП будет искаженный и не даст той картины, которая реально может быть. Вы дивились проект Новой лайф». Подписывайтесь на нас, чтобы быть в курсе всех актуальных событий.